Сколько в молнии мага должно быть, чтобы его ударило током? А через километр как Чего прямо разорались-то? Педики! Через километр Педики в Dragon Age! как дэмэдж рассчитывается через километр с расстоянием? Там Короче, формула хватит, должна быть. хватит. Я вижу, вы уже вспотели, пацаны. Вы очень хотите поиграть в Dragon Age. Вот. Но смысл в Потому том, что ты что... сейчас описал все, что мы хотим. Прекрасно. Реально, бьешь молнией в болото, и стоишь как человек. Почему? Знаешь почему? Потому что ты маг. Реально, если был Я бы могу. воином, а воина